Немножко тепла и уюта в каждый дом. Всегда хотел дома камин, не знаю почему, может потому что походник, и люблю смотреть на огонь и слушать, как потрескивают полежки. И всегда наличие камина ассоциировалось у меня с каким-то уютом и умиротворенностью. Как-то гуляя по просторам какого-то мола, я увидел очень интересную эмуляцию огня. Размеры прямо очень было похоже. Называлось это чудо LED Lantern Fireplace, на Али, кстати, ищется по этой же фразе. Я прямо восхищен был, это был точно не экран, и не старый способ вентилятор плюс тряпочки плюс подсветка, а выглядело очень правдоподобно. Само устройство было произведено абсолютно точно в одном из многочисленных подвалов дядюшки Лео, облой везде где только можно, кривое литье и так далее. В общем, все как обычно. Я решил сначала попробовать найти его на Али по гораздо более приемлемой цене, и нашел. Заказал и стал ждать. Дальше начался детектив. Китаец мне написал, что отправить его не может, так как отправка для него будет стоить дополнительно $7, и надо их ему заплатить. Естественно, к нему улетел фидбэк в одном и клейм за мошенничество. Камин был перезаказан у другого продавца, и вот он уже отправил без всякой ерунды в тот же день. Шла посылка около 2 недель, и при получении меня ждало еще 2 сюрприза. Во-первых, чья-то доблестная почта сломала у камина одну из внутренних стоек, плюс чуть треснуло оргстекло в этом месте, а во-вторых, кабель-переходник с круглого разъема 2.5 на 2, один на USB в комплекте отсутствовал, видимо по пути бакланы проклевали коробку и изъяли его для каких-то своих нужд. По идее надо было открывать спор, но я не стал, ибо самое главное работало, когда я его включил, собрав переходник, это просто сказка была. Но как и всегда бывает в китайской сказке, была там и огромная ложка дегтя. Во-первых, корпус был такое впечатление, что изготовлен методом отливки в землю, реально, как такое можно сделать на термопласт-автомате, я не представляю. У меня ушло около 20 минут, чтобы соскрести облой, зачистить все шкуркой и привести в более-менее приличный вид. Сами части были жутко грязные и пыльные. Во-вторых, весь пластик был гнутый и в напряжениях. Отпустил и выправил их феном от паяльной станции. После этого на внешний вид можно было более-менее без слез взглянуть. В-третьих, при работе камин издавал странный звук, как будто что-то где-то постукивает. Когда добрался до механизма, то источник звука был быстро определен, кривые китайские руки, но об этом чуть позже. А в-четвертых, пламя выглядело вполне, но чего-то ему прямо очень недоставало. Посмотрев внимательно какое-то время, я понял, языки пламени выглядели вполне натурально. Но пламя не мерцало, и это и вызывало это самое странное чувство, когда ты пока еще не понял, что, но мозг тебе усиленно говорит, что что-то тут не так. Механизм эмуляции пламени был прост и гениален, вот тут китайцам можно только поклониться. Хитрые формы золотинки были прикреплены к металлической оси, ось была закреплена на шпинделе редуктора, который вращал обычный моторчик. Снизу всего этого стояла полоска желтых светодиодов, свет от которых отражался золотинками и проецировался на передний тонированный декоративный экран с полежками. При вращении, поскольку оно было очень медленным, около 20 оборотов в минуту, эти отражения медленно ползли и перетекали вверх, создавая эффект реального языка пламени за счет формы золотинок. То есть, внутри было разъем питания, кнопка включения, двигатель с редуктором, полоска диодов, ось с золотинками, и все. Стукающий звук был вызван тем, что противоположная сторона оси болталась в воздухе, хотя посадочное место под нее было даже с отверстиями под шурупы. На фото плата, это уже мои эксперименты. Причем, не хватало длины этой оси очень много. Был взят старый израсходованный стержень от ручки, и терморектальным методом ось была удлинена до нужного размера. Затем из полиэтиленовой крышки от банки была вырезана деталь для прижима, найдены саморезы, и все это было водружено на место. Камин был собран и снова запущен. Стукать он перестал, но теперь стало отчетливо слышно звук редуктора, что меня тоже абсолютно не устраивало, ибо обычно на камин глядят в тишине, китайцы тоже, видимо, уже получали за это по шапке, поэтому редуктор до отказа был заполнен силиконовой смазкой, и при открытии его была схожая картинка, которую любят показывать в Голливуде в фильмах ужасов. Пасть монстра крупным планом со стекающими слюнями.
И вот здесь начинается сказ о том, как простая задача может перерасти в очень сложную за щелчок пальцев. По сути, на двигатель никакой нагрузки толком нет, ось весит мало, крутить ее надо медленно, и я решил так: возьму Atini 85 и сделаю на ней два шим-канала, для управления мотором и для управления подсветкой, об этом ниже. Сказано, сделано. Был взят 600 двигатель от какой-то японской магнитолы, собран ключ на 2N7000, который модулировался аппаратным шим с Тайма 0 Atini. Тут и начнется приключение. Я редко сталкиваюсь с моторами в DIY, роботов я не строю, а для большинства задач хватает либо обычного моторчика, ну либо шаговика типа SG90, библиотека для которого давно писана и обкатана. И здесь я по наивности также думал, что мне хватит обычного моторчика плюс шим, как и всегда при столкновении реальность плюс теория, реальность вносит свои коррективы. У светодиодов, например, это гамма и нагрев. А у двигателей чуть хитрее. Во-первых, обычные моторчики более-менее прилично себя ведут примерно до 100 ап в минуту. А вот если ниже, а здесь требовалось 20 ап в минуту, начинается всякая разная нестабильность. Все это сильно зависит от форм-фактора мотора, его колва-обмоток и магнитов и так далее. В моем конкретном случае я перепробовал порядка 7 обычных моторчиков, и самый стабильный оказался тот самый первый японский. В чем выражается нестабильность? Поскольку мотор работает в импульсном режиме, да еще и импульсы очень редкие, у него начинаются проблемы со стабильностью вращения. Он может попадать в мертвые зоны, когда из-за недостаточно протяженного импульса и инерции он движется сначала вперед, а потом назад. Может наоборот, то ускоряться, то замедляться и так далее. И это без нагрузки. Под самой крохотной нагрузкой это все усугубляется в разы. Но самое главное, он начинает звучать не хуже, чем динамик, так как присутствует модуляция шимом на определенной частоте, и она звуковая. Любое, к чему прикручивается моторчик, становится излучателем этого безобразия. И даже если он не пищит, он начинает вибрировать. Опять же из-за работы в импульсном режиме, для которого он абсолютно не предназначен, что точно так же слышно очень хорошо. То есть, вместо приближения своих требований, я, наоборот, отдалялся от них. Что делать? Ну пойдем по натаренной дорожке. Закажу металлический двигатель с редуктором на 20 ап в минуту, вот такой, вроде металл, все маленькое, не должно так греметь. Жду. Проходят 2 недели, с нетерпением иду забирать, подключаю. Гремит еще больше, тон только изменился, вместо глухого БР звонкое «с». Стало еще хуже. Ладно, когда-то нам рассказывали, что один из самых эффективных и тихих редукторов — это планетарный редуктор, он закрытый, по идее должен быть очень тихий. Ищу на Али и, как ни удивительно, нахожу. История повторяется 2 недели, и вот подключение. Ну что, гораздо тише, но теперь уже слышно не редуктор, а сам моторчик, жужжит теперь именно он. Обычный моторчик такого типа работает примерно на 3000-4000 ап в минуту, это для понимания, во сколько раз необходимо было уменьшить скорость и насколько он будет жужжать. Боль, смирение, но не принятие, должен же быть выход, ибо даже если вас съели, выходов как минимум 2. Иду на поклон к знакомым механикам. Но там предлагалась либо система на пасеках и кучей роликов, как в старых кассетных магнитофонах, либо экзотические редукторы, основанные на разной вязкости жидкости внутри них. Но, что-то совсем сложно для такой простой задачи. В общем, ухожу ни с чем, начинаю капать интернет, и тут вспоминаю про шаговые двигатели. Похоже, это как раз то, что нужно, они-то как раз управляются импульсами. Пара дней чтения продвинула меня в этом вопросе очень существенно. Я теперь очень хорошо понимаю Николу, почему ему так нравились двигатели, то отдельный мир, где механика соединяется с электричеством и на них влияют все законы и ограничения с обоих смежных сторон. Начинаю эксперименты с самым популярным мотором 28-бит 48 и сборкой мосфетов. По сути, драйвера, на ALT-2003, но опять неудача, так как внутри этого мотора имеется свой редуктор, гремит он еще громче, чем все предыдущие. Читая, все глубже и глубже вникаю в тему, и с этим приходит понимание, мне нужен биполярный шаговый двигатель.
Благодаря новым знаниям я оживил все двигатели, которые валялись без дела дома, начиная от двигателей от HDD и заканчивая шаговиком от 5.25 FDT-500. Один из героев, в самом простом случае у него две обмотки и принцип работы примерно следующий, то есть, чтобы повернуть его на шаг, нужно подать на определенную комбинацию из 4 контактов, 2 обмотки, определенное напряжение. Но тут есть нюанс. Во-первых, нужно по 4 мосфета на каждую обмотку. Во-вторых, шим должен быть очень хитрым, там надо вовремя разгонять и вовремя тормозить, подавать обратное напряжение, чтобы шаги были четкими и плавными. Во-вторых, в покое нужно тоже подавать определенное напряжение. Однако из-за этого мотор начинает греться, и чтобы это не допустить, там тоже нужна хитрая модуляция сигнала, с меньшей мощностью, но IT-да. Вот в этом копаться точно не хотелось. Хотя в общих чертах я представлял, как это сделать, но 8 мосфетов. Наверняка должен быть универсальный драйвер для всего этого. Где используются такие двигатели? Но там, где нужно что-то двигать шагами и при этом с большой точностью, а где такое есть? Ну, например, в Kenkaku 3500 принтерах. И тут-то мне попалось то, что я искал, драйвер на TMK 2208. Эта специализированная микросхема не только умела во все эти хитрые модуляции, но еще имела 2 интерфейса, могла общаться как через UART, так и просто пинанием одного из контактов шимом. Был у нее и выбор направления движения, и количество шагов наоборот. Про шаги, чем более они мелкие, тем больше их надо, чтобы совершить оборот, и тем плавнее он будет происходить. Биполярные моторы умеют в так называемые полушаги, скажем, один шаг у мотора, это 1,8 градуса. Однако хитро модулируя прямое и обратное напряжение, его можно заставить шагнуть, например, на половину этой величины, или на 1/4 и так далее. Был заказан данный драйвер в версии 3.0, вот отсюда опять же потому, что было дешевле всего. У этих ребят есть JTAP, где есть все, что нужно по этой плате, там же есть и схема и макетка, все, что нужно. Однако есть куча и других предложений схожей тематики на Али. Еще плюс этой микрухи. Она умеет в мощность, и она у нее может быть отрегулирована в ущерб мощности двигателя. Но мне-то мощность вообще не нужна была. Плюс при большой мощности будет нагрев двигателя и его вибрация, а при снижении, в точности наоборот. Чтобы отрегулировать мощность, нужно подключить вольтметр между землей и выходом в РФ и добиться переменным резистором напряжения около 0 часов 3 минут вольта, без вольтметра не сделать, ибо у переменника отсутствуют упоры. В моем случае установке двигателя нужно вращение против часовой стрелки, поэтому контакт DIR нужно припаять к земле. Ну и режим работы с максимальным количеством шагов, MS1 и MS2 на ВК, питание и двигателя и всей платы, от 5V. Схема устройства, по вкусу можно добавить электролит и керамику по питанию. Теперь какой двигатель выбрать? А вот здесь я не знаю, что ответить. Я выбрал такие, почему, цена и мелкий размер, считал, что меньше греметь будет, что, в принципе, оправдалось. Старый мотор был с позором изъят, золотинки были нагреты феном и сняты с оси, сама ось и мотор были отправлены на полку. Были куплены спицы для вязания, оказывается, мои представления и об этом устарели, там сейчас в ходу керамические, пластиковые и куча других спиц, а металлические сейчас полые внутри. Но это сыграло мне на руку. Спица была укорочена справа и чуть прорезана дремелем, потом я чуть развел половинки и надел их на шестеренку мотора. Мотор был укреплен в демпфере, чтобы еще больше погасить вибрации, из какого-то, найденного в закромах вспененного материала. При помощи клеевого пистолета и такой-то матери золотинки были усажены на новую ось. И испытания прошли успешно, все было абсолютно тихо и плавно, именно так, как хотелось. И теперь еще одна интересная штука – мерцание огня. Это далеко не случайное изменение яркости у пламени, как всегда у природы все очень и очень хитро. Умные люди сидели и измеряли яркость пламени у свечи и написали формулу, по которой оно меняется, если очень грубо, то яркость зависит от предыдущего значения яркости и случайного колебания. У меня в результате в очень грубом приближении получилось что-то такое. Генератор псевдослучайных цифр из Википедии. Byte RND 8 Void. Static Volatile Word Seed. Seed равно Seed Entled.
11, плюс, SID Entld 2, плюс SID плюс 13849. Return, SID End 0xFF, плюс, SID GT 8, End 0xFF, Volatile Byte Flame BR равно 0 Define Flame. BR, Max 150, максимальное гуляние яркости пламени, от 255. Функция вычисления следующей яркости и ее установка в ленту. Void Flame, Void, Byte R равно RND 8, Flame. BR, Max, Flame BR равно Flame BR. Flame BR NGT 1 плюс, RNGT, 1, Light Set Bright, 255 Flame. BR, Max плюс Flame BR. Главное, не забыть про гамму для светодиодов, чтобы яркость была линейной. После добавления этого дела камин заработал максимально близко к настоящему. Для тех, кто спросит, а как регулируется яркость? Шим, фу, это будет утомлять глаза. Так вот, шим на диоды здесь 250 кхз. Так что если что-то будете видеть или утомляться, вам Нобелевку дадут. Ну и после этого шага Остапа понесло, и я решил добавить еще и звук горящего очага. С этим тоже было непросто, все бесплатные саундбанки в интернете были облазены, и вроде бы достаточно простой звук был найден в большом количестве, но все было не то, не нравилось. Помогла, как всегда, случайность. Наши разработчики совсем недавно выпустили русский Fallout, игру под названием Encased, которую я предзаказал и в которую иногда поигрывал. И вот в очередной раз ГГ бежит по одной из локаций и пробегает мимо горящей бочки. И я прямо остолбенел, вернул его к ней, там был именно тот звук, который я искал, четкий, без посторонних шумов типа завывания ветра, разнообразный и потому не давящий и не надоедающий. Минут 20 ушло на копание в файлах ресурсов и проклинание создателей Unreal, еще 10 на написание скрипта распаковщика, и вот оригинальный звук у меня, целых 10 метров в WAV, между прочим. Дальше я нашел у себя платку MP3 плеера. Он нужен с двумя особенностями, чтобы звук, пока не переключишь, играл по кругу, бесконечный был встроенный усилок. По внешнему виду на Али ищется уйма таких, стоит дешево, брать можно любой. Затем была найдена старая SD-карта на 8 гигов, меньше нет, и все это было выдружено рядом с драйвера двигателя вместе с динамиком. Естественно, не обошлось без клеевых соплей, однако я постарался сделать все максимально аккуратно и считаю, что мне это вполне удалось. Вид конечного устройства, собственно, демонстрация работы видео. Смотреть обязательно со звуком. Прошивка и звук, фьюзы на схеме, что бы я сделал после получения всего этого опыта. Тут получился дикий оверинжиниринг, но, как говорится, без ТЗ результат хз. Связал бы драйвер и однокристалку по UART, все можно настроить по нему без всякой пайки проводов, плюс попробовать недоступные режимы управления. Сделал бы проигрывание звука самим процессором, отказавшись от платы MP3 плеера, ибо выводить моно-WAV – ничего сложного. Сделал бы возможность включать, отключать звук. Добавил бы таймер автоотключения. Вопрос к знатокам: реально ли найти i2 флеш-память хотя бы мегабайт на 5? Я не смог. Это вместо того, чтобы SD-карточки до MP3 плеера юзать. Надеюсь, что было интересно. Всем добра и уюта в доме. PS, исходники традиционно не выкладываю. Почему, уже объяснял. Кто боится, что модуляцией двигателя и звука со светом я смогу сдуть с него его шапочку из фольги и проникнуть в мозг, написать это на любом процессоре. Дело 15 минут. Там всего один таймер плюс один шим. Пожалуйста, не забудьте поставить лайк и написать комментарий.